Ми вирішили підготувати сюжет про донецький металург, адже влітку керівництво цього клубу заявило про банкрутство команди. Команди, яка роками здобувала собі ім'я прихильність болівальників, була тричі бронзовим призером чемпіонату України. І Олександр Володимирович спочатку був гравцем цієї команди. Потім тренував донецький металург. Наш експерт Едуард завойовав бронзові медалі у складі донецького металурга. Тому сьогодні ми вирішили презентувати цей матеріал з приємними спогадами. Хорошими историями, которые, наверное, помнят и тренеры, наши эксперты, и гости, и уболивальники. Команда эта была основана в городе Шахтерске. И на тот момент у них отсутствовало финансирование. И мы пришли в, в руководство этого клуба, когда команда была на втором или на третьем месте в чемпионате Украины среди любителей. Была поставлена задача сразу пройти вторую лигу и дальнейшая была первая лига и высшая лига. Но название «Металлург» пошло уже со второго круга в чемпионате Украины во второй лиге. И, в общем-то, мы, получается, транзитом прошли все этапы. Вторая лига, первая лига и сразу вышли в высшую лигу. Когда мы были в первой лиге, болела весь стадион за «Металлург». Как только мы попали в высшую лигу, болельщики словно разделились. И не в нашу пользу. 80% вернулось «Шахтера», только 20% оставалось все время у «Металлурга». Но это сложно, жить в одном городе с таким клубом большим, как «Шахтер». Наверное, нереально перетянуть этих болельщиков. Ну, надо, наверное, не год, два, три, а десятилетия. По крупицам завоевывался какой-то авторитет. Вы в поня... э -э, ну, это сложно в команде, в городе, где есть э -э, шахтер, чтобы образовалась команда, чтобы она постепенно обрастала своими болельщиками. Понимаете, и нужно было определенное время и пройти этап. Сначала мы были как младший брат шахтера. Потом уже стали твердо на свои ноги, понимаете. Постепенно у нас появились свои болельщики. И болельщики шахтера тоже нам симпатизировали, понимаете. И сегодня это, это все рухнуло. Это очень сложно. Первый приход легионеров был такой, что... Ну... Но ну это не только было металлургии Донецком, это был украинский футбол, которые приезжали легионеры, которые, ну, которым нельзя было даже не то, чтобы бегать по футбольному полю, а просто ходить. Один раз я зашел к одному легионеру в комнату, к нигерийцу, и смотрю, стоит фотография. Он в обнимку с девушкой. А ему было на тот момент по паспорту 27 или 28 лет. Я говорю, красивая жена, молодец, она сейчас на родине у себя. Он говорит, это не жена. Я говорю, кто это? Это дочка. 2001 год, когда я пришел при Семене Альтмане, и команда, игроки подобрались очень Хорошие приличного уровня. Поэтому понятно, там Киев, шахтер, на то время с ними тяжело нам было бороться. Но третье место, конечно. Это, если так брать два места этих, первое, второе, то третье у нас можно сказать, что да, как чемпионы на то время были. Я считаю, третье место – это было самое высокое, потому что два гранда нашего футбола – «Динамо», «Киев» и «Шахтер» э, – ну, опережали все остальные команды и в своем развитии, и в комплектации. Поэтому нам удалось занять третье место. В нашей команде был лучший бомбардир чемпионата «Шищенко». Мы поставляли игроков в молодежную сборную и в национальную. Действительно, я не блистал голами, наверное, до того, как попал в Металлург, потому что у меня было за сезон один-два мяча. И тут, когда я пришел в Металлург, и в первый сезон забил 8, по-моему, во второй 8. И потом, когда стал лучшим ломбардиром. Была такая история, мы играли, по-моему, в Тавере, Симферополь. И Женя Кота говорит, ну, если тебе эту игру тоже признают лучшим игроком, я себе, типа, отрежу кое-что. И тут выходит газета «Команда», лучший игрок матча Сергей Шищенко. я же беру ножик, Прихожу в раздевалку, ему на кресло нож, и он заходит, такой понимает, что надо что-то ему делать. Ну, понятно, что ничего не сделал. Хороший период, и есть что вспомнить, медали бронзовые. Единственная у меня медали в Украине, поэтому приятные воспоминания. Я сам родом из Макеевки, то есть я, понятно, любой мальчишка, я хотел играть там в шахтере, да? Но если не сложилось в шахтере, то Донецкий клуб, Донецкие болельщики, опять же, ну, мои родные, друзья, которые приходили. У меня Еврокубки с Метлором, естественно, ассоциируется и с Вердером, потому что у меня была операция тогда, я был восстанавливался после операции, и, в принципе, меня готовили на эту игру. Я по причине здоровья все равно не смог на нее выйти и наблюдал как зрители. Конечно, там в Вердере это была катастрофа для нашего клуба. Команды. Даже сегодня, по истечении многих времени, многого времени, я анализирую и мне сложно найти причины. Объяснить вот эту катастрофу, которая произошла, мне очень сложно. И когда я э, у кромки поля по подходил к игрокам и заглядывал им в глаза, кроме прострации я не мог ничего э, увидеть. Я только ждал, когда этот кошмар как можно быстрее закончится. Семен Йосифович со мной советуется. Э Ему ну, советовался в тот момент, как действовать футболиста, на мой взгляд. Я ему говорю, ну, мое мнение, что Котов тяжеловат. Я говорю, пропустим штуки три. И когда нам забивают четыре, он поворачивается и говорит, три ты говоришь. Проиграли 8-0, все с понурыми лицами едут домой. Семен Йосифович расстроился, попадает в больницу, а я еду с командой на базу. Сидели, горевали, горевали. Ну, говорю, ребята, что горевать? И э, ныне покойный Закарлюка Серега говорит, да не волнуйтесь, мы завтра выиграем Динамо Киев. Я достаю новые бутсы из сумки. Я говорю, Серега, а вот тебе бутсы. Он говорит, вот ты я и забил гол. Посмотрите статистику. На 82-й за Карлюка забил гол. Мы обыграли дома через день после Вердера Динамо Киев. вроде там заняли третье место. Вроде в Украине хорошо играем. Выходим на Европу. Там тот же Вердер. Тот же, та же Парма, Лацо, как бы мы не, давали какой-то им борьбы. Хотя одна игра, при Александре Владимировиче Сиридове была, которая действительно осталась у нас в памяти. И действительно, вот после этой игры вот все были расстроены. Это игра третьего квалификационного раунда с Пауком, греческим Пауком. Там 1-1, дома 2-2. Всю игру там сидели на их воротах. У них был такой футболист Салпингитис, который нам два забил. И потом через пару лет приехал еще и сборную здесь похоронил. Мне было приятно, что с Металлором Донецкой и Динамо пожалуйста, тоже для меня было как бы хорошее достижение, как бы. Не мог никак, как говорится, шахтер выиграть, там хотелось бы, ну, даже хотелось гол забить, но не получалось, где бы я не работал, именно гол забить шахтер. Победа над шахтером, конечно, это дорого стоит. Я думаю, что камень наш огород никто не может бросить, потому что мы выигрывали, обыгрывали всех, абсолютно всех. Я не, не статистик, я не могу говорить, но я думаю, что абсолютно все команды, которые играли в чемпионате Украины, в премьер-лиге или высшей Лиги Абсолютно все команды мы обыгрывали. Была очень хорошая инфраструктура, как говорится, база очень хорошая была. Я... Я скажу, одна из лучших была в Украине. Четыре или пять полей, которые зеленые, которые могли поменять. Но сегодня здесь тренируемся, завтра там. Три. Очень много людей обслуживались эту базу. Если назвать, это пять с плюсом было. Для футболистов, для тренеров ну, работа была только удовольствие. За тобой смотрели, тебя там стирали, служивали. Ты только выходи и делай свою работу. Футбольного клуба «Металлург» была короткая, но довольно-таки насыщенная футбольная жизнь. То есть, я не знаю, может, через 5-10 лет, может, мой воспитанник оденет футболку донецкого металлурга. Знаете, я этот клуб не похоронил. Пока, во-первых, не верим, что его нет, во-вторых, не верим, что его не будет. Я думаю, что такой клуб должен возродиться, в каком это будет статусе, в каком качестве. Но ну, я думаю, что он будет в любом случае. Я надеюсь, что все-таки он будет. И я уверен, что он будет. И он возродится и будет все нормально потому что ну, такой клуб нельзя вычеркнуть вообще из сердца, и из жизни, и из памяти болельщиков. Не ну, знаете, мне так само, так не верится, что нет Донецкого металлурга, потому что, справді дуже очень много в моментов, связанных с этим клубом. И вот бронзовые награды, как тренера, первая тренерская работа, правильно, Оксана Владимирович? Первая ну, да, тренерская работа. давно робота. это было, да. А? Давно это было. Цих миструка взял, он вам помог. Дроги. тоже первую медаль свою заработал как раз том чемпионате. И не только я, мне помогли. Я тоже приехал на просмотры. Да. Поэтому... Давайте, кожную историю про Донецкий Металлург. Для меня, как бы, я вернулся домой. Ну, на историческую, скажем так, родину, да. И я приехал после Москвы, после Спартака. И поехал на сборы, на просмотр. То есть, был уверен, что все будет нормально. Спартака на просмотр? Да, приехал на просмотр. До Александра Володимировича? Александр Володимирович, да? Нет, да? Тогда это что-то еще... новое. Да, еще... Представляете, какая конкуренция была да. в команде? Да. Ну, все страшно, да. Я комментировал, до речи, вот раз матч против Паока. Это было тогда на другом канале. Я вам хочу сказать, для меня это так само было трагедия. Особенно, когда там здорово играли, там, Александр, Александр Володимирович. Вы скурили ну, пивпачки СРСР, вы уже зараз не курите? Знаете, да, курите или но... не курите? Пять лет уже не курю Я вам скажу, что самое тяжелое время Это было после игры с Паоком На самом деле команда находилась В тяжелейшей психологической яме Мы еще по инерции выиграли В Кривом Роге, да, 1-0 Приемов, кстати, забил мяч И как бы ну, очень, очень тяжелая ситуация была Все очень надеялись, мы были практически в шаге От группового турнира Но на самом деле вот так вот сложилось. Действительно, последние минуты э, мяч катался практически по линии ворот, не смогли, но ну, значит, не судьба. А история, знаете, вот я вам могу сказать, что я пришел в донецкий Металлург в 1996 году. Э, То есть с первых дней, да? Э, ну, практически с первых дней донецкого металлурга. Потому что вот Эдик еще еще, в Медине, да, в Шахтерская играл, только что выяснилось. Э, вот они перевели э, металлург, и мы тогда готовились к стыковой игре за выход с первую лигу и когда я только пришел, Сансаныч Косевич сидел, он был тогда президентом клуба, я зашел, еще помню, с Евгением Витальевичем Кананой. Заходит, и он говорит, о, Господи, сколько ж ты пьешь? А у меня мешки под глазами, как бы, ну, вот наследственность такая. И все думают, что я так э, закладываю, что, э, ну, просто не успеваю в футбол играть. Э, ну, на самом деле, была очень хорошая обстановка тогда в команде. А, что, знаете, ярко запомнилось. Мы ж на... Никаких задач, на самом деле, перед «Металлургом» не было в первой лиге. Вот вышли в первую лигу, и вот как-то оно пошло, команда выигрывает и выигрывает. И остановиться не может. И нам тогда вот как-то вот и там автобус подарили тогда. Не, ну как подарили, купили наши спонсоры, ДМЗ, автобус, это Икарус, он до сих пор не прозижинский ездит, вишневого цвета такой. И что запомнилось тогда, Евгений Витальевич, нам знаете, что сказал? Так, разувайтесь перед автобусом. Все в Салафане. И мы разувались перед автобусом. Заходили туда, держали. Кроссовки, кто что, тапочки в руках первое время. Потом, конечно, все это сошло, ну, но вот, вот так вот было вот такая дисциплина была. была вот, да? вот дисциплина была. Канана такую дисциплину там держал. Ну, поэтому, наверное, и вышли в премьер-лигу, высшую лигу тогда. Ну, практически знаете, вот мы прошли эту первую лигу на одном дыхании. Евгений Григорьевич Король: вы знаете, вот даже сейчас, вот не вспомнишь тренировки, потому что вот приходили, тренировались, играли, выигрывали, уходили. Евгений То Витальевич, есть... это. И Евгений Григорьевич, король тренировал, да, тренировал лигу, в первой ладно. лиге, вывел команду, да, в высшую лигу, был тренером Донецкого металлурга. Кость гоняла, матч с донецким металлургом, правда, Лажа? Очень хорошие воспоминания да, об этом. Когда-то свой Езерский было, у меня немножко душил, что? хотел поддушить. Я немножко не, не мог забить, и он хотел мне претензии предъявить в такой форме. Но самое главное, я, у меня хорошие воспоминания, потому что много забивал этой команде и даже сделал хитрик. Единый? Нет, три хитрика. Три хитрика. Единственный. Ну, я так просто, чтобы люди знали, то... не <laughs> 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 <Yeah, laughs> мне просто, на самом деле, очень жаль, потому что команда была ну, хорошего уровня. Можно было утверждать, что эта вот первая команда у нас всегда была под лидерами. Первая команда и под лидерами. Всегда крепкая была. С, хоро... с хорошими, с хорошими Может быть не всегда получалось выиграть Донецкого шахти. Будем надеяться... С Их... женщинами. Ш... Но потом смогли ребята. Ну, вы знаете, Игорь, я могу сказать свое мнение, что вот когда успокоится эта ситуация э, на нашей с Эдиком родине, э, когда закончатся в конце концов вот эти вот кровы, слезы э, Донбасса, э, то я вот, знаете, у меня тоже какая-то вот внутреннее какое-то состояние, вот, предчувствие, что этот Донецкий металлург, мы еще услышим об этой команде. Кто то взяться за ведро, что нужно будет? Безусловно.